Правильнее сказать, что это не различные виды кашля, может быть, а это стадии одного патологического процесса в дыхательных путях, который возникает в ответ на возникновение инфекции. Как правило, в начале, в результате контакта организма с инфекционным агентом, у пациента первая реакция — появление сухого, так называемого рефлекторного кашля. Он может продолжаться 2-3 дня, играет тоже определенную защитную функцию, но со временем, по прошествии этих 2-3 дней, появляется отделение мокроты, кашель становится влажным. И вот этот влажный кашель, сопровождающийся выделением мокроты, он может сопровождаться в зависимости от различных заболеваний, нозологических форм до 2-3 недель и даже более при формировании даже хронического процесса. В данной ситуации мы должны регулировать патологический процесс, понимать, что по мере затихания патологического процесса влажный кашель, кашель с отделением мокроты может снова стать сухим и снова перестать отделяться мокрота. Наша цель — знать патологические стадии этого процесса и уметь регулировать, воздействовать на этот патологический процесс на разных этапах. Длительность этих стадий, о которых я сказал, она зависит от ряда факторов. Во-первых, это сам инфекционный агент, какой микроорганизм, какой вирус, там, может быть какой-то внутриклеточный организм, может это бактериальный агент. Первое, что влияет, степень вирусной нагрузки, то есть количество попадаемого в организм макроорганизма, попадаемого туда микроорганизма. Следующий момент, который может влиять на эти стадии, это состояние иммунной реактивности организма, то есть состояние иммунной системы человека, конкретного, отдельно взятого человека. Ну и, наверное, все-таки на стадийность этого процесса будут влиять те наши лечебные, медикаментозные, либо немедикаментозные воздействия, которые со стороны пациента, либо по рекомендации, либо по назначению врача будут оказываться в данной конкретной клинической ситуации.